есть вот такой шаблон на бане квадро это у нас идет наличник доска 90 ширина толщина 20 25 миллиметров главное чтобы она была в одной толщине с чего начинаем делаем рез 10 градусов это у нас вершина по нижней части, по вот этой точке, отмеряем 970 миллиметров. Делаем рез 26 градусов на торцовке, получаем доску. Все это можно делать под упор и налупить их дуже много. Вот так оно выглядит. Дальше берем доску. Вот у нас доска заканчивается, вот это вот, вот кусочек, вот это ее метка. Вот мы отрезали 20 угол, короче. Не помню сколько 26. Ложим, прикладываем его вот так вот. Все дальше раз, 2 и три. Все получили сегмент. Пошли, вырезали на лобзике, зачухали, зачесали и сняли фаски большой фрезой 10 миллиметров. Сейчас покажу. Только радиус 10 миллиметров uh -huh. То есть проходим вот здесь, по краям, по кругу. И тут тоже, чтобы не так было видно наши uh -huh. разрывы, если что-то не так. Uh -huh. А снизу, если что, не надо, да, делать? Надо. Только uh -huh. с одной стороны.